Николай Кекин, мой город. Мой город, как все, и молитвой хранимый, он парки и скверы, кварталы домов. Мой город не лучший, но самый любимый из тысячи тысяч других городов. О подвигах слышу с момента рождения, честь воинской славы и первый салют. Мои земляки, вот его достижение. Здесь честные, добрые люди живут. И подвигов слава, и труд беззаветный, старик на скамейке и смех малыша. Все это мой город, совсем неприметный, но это так любит и ценит душа. И мне не важны никакие награды. Живу я, а значит, я не одинок. В нем тихо, спокойно, и все мне здесь рады. Он дал мне мой жизненный первый рывок. Не очень большой, для меня он красивый. Достоин он самых изысканных слов. Мой город не лучший, но самый любимый из самых любимых других городов. В нем лето не знойно и теплые зимы. Он полнится светом, укрыт под покров. Мой город не лучший, но самый любимый, и ближе него в мире нет городов.